дошел прям до туда, где уже следы кончились. Во, Мишка уже нафигачил сколько. Целый пакет. Двухручный. Синичка вон. А, Вадим, чей, смотри, он хлеб там приделал. Она что-то его не ест. Хлеб ты ей на палку приделал, да? На палку? Да. Я там около лунки разложил. Она что-то его не ест, твой хлеб. Я палочки дал, свинину натаскал там. Приехали на рыбалку. А рыба не клюет. А рыбы нет. Мороз 33 грамма. Да, утром. За бортом. Сейчас, наверное, чуть помягче. Ну, примерно. И рыбаков-то не видать никого. Да. Не жужленка, вон там вон. Были, разбежались. Двое были, уехали. Ну, мы стойкие, мы найдем. Позже. Выход сейчас будет, к обеду. Сейчас проберемся на ту сторону, да? Крупноватые живцы-то. Иду чай пить. Ну и ветер. Вот один попался, небольшой. Такие морозы были. Она говорит, мороз 20-30 в том году. Она текет, блин. Че, пойдем в обход. Текет. Воды прилично. Ну все, считай, пришли. Вот сюда вставай.
реки. Даже окуня, мне кажется, не с одного у нас. О, закупалась с одной. Окунь мелкий, как раз на живца. Ёрш клюет вовсю. Окунь мелкий. Мелкий, это огромный, да. Куда пойдем? Туда левей. Темнеет потихоньку. Налимчик. Небольшой налим. Второй уже на стук. Одного поймал на донку. И два на мормышку. Пурга разошлась. Живец-то не клюет. Поймал две штуки. Сейчас надо опять сверлить, пробовать искать. Ёршик. Сейчас стемнеет, буду на мормышку пробовать. Ловил налима, сейчас клюнул судак. На мормышку, на налиме. Одного налима поймал и судак вот клюнул. Чайку попил. Еще один
На лимчик клюнул. Все, что сегодня удалось поймать, собираюсь домой. Весна уже, солнышко. Сожрал мотыля. Как это, да? Поклевка была. Окунь со дна. Мне там обычно со дна ёж берет. А окунь чуть повыше. Тут наставка вот так и нифига. Насадка есть. Сильные тащит. Уже четвертого поймал. А луна светит вовсю. Говорят, луна светит, не клюет. Фигня это все. Сколько раз ловил при луне. Клюет все как. 5 штучек поймал. Туман, видишь какой, даже рыбаков не видать. Ну лед такой нормальный, плотный. Не проваливается. Если днем подтает, каша будет, вот замучиться шагать. Силуэт появляется. Я тут зацепился, как траву оторвал. Оторвал мормышку. Да. У тебя что, цеп нет, что ли? А я это, я думаю, поклевка дернул. И давай, пока не замерз. Давай, попробуем. Там я, блядь, мед положил. Не сводил, а там мед бросил.
Позавчера по ней ходил, а сегодня пошла. Привязал свою поклажу. Путь за крупной рыбой. Мороз пока еще 23-24 градуса.